Камин – символ домашнего уюта, тепла и комфорта. Он не только обеспечивает тепло, но и становится центром внимания в интерьере. Простые формы и отсутствие лишних деталей – это основные черты электрических каминов. Они имеют разные режимы работы и настройки пламени, которые могут быть изменены по вашему желанию, создавая иллюзию настоящего огня и даже треск дров. Рынок предлагает широкий выбор каминов, которые обладают рядом преимуществ перед традиционным аналогом. Еще в древности люди использовали открытый огонь, чтобы готовить пищу и обогревать свои жилища. Со временем они начали строить специальные камины из камня или кирпича для улучшения безопасности и качества обогрева. Камины становились неотъемлемой частью архитектуры домов, придавая им особенный шарм. В наше время существует огромное разнообразие электрокаминов. Это отличное решение для любого интерьера. Пламя огня в камине создает уют и комфорт, оно успокаивает и расслабляет. Тренд на экологичность продолжает оставаться актуальным. Предпочтение стоит отдавать металлу, камню или дереву, чтобы интерьер выглядел стильно. Цвета современных каминов обычно сдержанные, однако смотрятся они красиво и эффектно. Это не только модный тренд, но и практичное использование пространства. Специалисты предлагают объединить камин и телевизор на одной стене. Независимо от размеров комнаты, такое сочетание будет выглядеть стильно и функционально. Более того, эти камины также можно в отдельном обрамлении ставить, да, то есть использовать где-то даже как полку, где-то, как, например, вот данный экземпляр можно встраивать в стену. Благодаря развитию технологий любители открытого огня в помещении могут и не беспокоиться о безопасности своего жилища. Электрокамины обладают и дополнительными функциями, которые нужно учесть при выборе: увлажнение воздуха за счет парогенератора, регулятор температуры, таймер, управление с пульта, регулирование пламени, звуковые эффекты. Современные модели каминов поражают реалистичностью пламени, которое не отличить от настоящего. Современные камины – это не только декор, огромный функционал вообще для вашего помещения, для любого пространства, и сейчас это в моде как никогда. Конечно, что касается безопасности, в первую очередь это важно, поэтому все чаще используют, конечно же, электрические камины. Здесь у нас идет не только отопление, но и красивое освещение, которое также может менять цвет. Треск угля, треск древесины, и это тоже очень важно. Придерживаясь простого дизайна, вы сможете создать уютную атмосферу, которая будет гармонировать с современным стилем. Чтобы купить электрокамин, который будет приносить только положительные эмоции на протяжении долгого времени, необходимо прислушаться к советам специалистов. Хороший камин создает неповторимую атмосферу и наполняет дом теплом. Он позволяет почувствовать себя на природе, не выходя из дома. Всего доброго и до встречи!